Всем здорово, друзья! Видос, который вы сейчас смотрите, я вообще как бы не планировал записывать. С одной стороны, он какой-то пустяковый, да, но с другой стороны подумал, пусть будет еще погодка такая мерзкая сегодня, идет дождь, сыро и прохладненько. Ну ладно, не суть дела. В общем, буквально вчера я установил новую гофру, это уже 5-я гофра за 10 тысяч километров. Вот мне как бы говорили, что возможно там проблемы с подушками, с нижней, все типа посмотреть, да, я все проверял сам, все отлично, все работает, подушки все целые, вот. И у меня постоянно рвет гофру. Также склонялись это, что типа это сварщики жопорукие, но я ездил к разным сварщикам, и есть такие проблемы, что гофру периодически и рвет. Также глушитель стучал об дальний усилитель, это который идет у нас по туннелю глушителя. Я подумал, возможно, нужно заказать новые подвесы глушителя, это типа вот такие вот. Заказывал я их в Lada Elite, если что, ссылочка будет в описании. Также еще, если будете что-то заказывать в том магазине, там как бы товара дофига, да, и выбора дофига, каждый что-то для себя найдет. Будет промокод Тест Авто Elite, он дает скидочку 7%, можно сэкономить на доставке. Так, ну что, переходим к делу дальше, да. Подвесы заказывал фирмы КС-20. В общем, там шли старого образца, два вот таких подвеса и два вот таких. Вот почему старого образца? На старого образца было также 4 опоры крепления, два спереди вот таких, ну получается один спереди, один посередине, да, и на задней банке стояли два вот таких вот глушителя. Нового образца уже пошли все 4 подвеса вот таких, это получается два спереди и два на банке. А сейчас уже, которые новее идут, идет 4 вот таких вот подвеса и один в районе резонатора вот такой. Это как бы АвтоВАЗ старается как бы решить проблему со стуком глушителя. Вот, я установил два вот таких подвеса на передок, и сейчас я почему вообще стал записывать этот видос. Сейчас доедем до ямы, и я вам покажу, что и как. Так, вот так выглядят новые подвесы от фирмы КС-20. Они очень жесткие, короче, я их кое-как сюда запихал. Можно было использовать, конечно, раствор, мыльный раствор, да, но у меня не было. Я смазал маслом и их запихнул. Кто-то сейчас скажет, что им все как здесь будет. Да нифига страшного, там как бы масла немного. Еще что заметил, сварщик накосячил, видим, что прожег гофру. Я думаю, что она проходит также недолго. Ну, до этого я как бы смотрел, да, состояние гофры, и там такого не было, ну, которые ранее отрыгнули. Так, теперь посередине, вот здесь вот АвтоВАЗ ставить сейчас новый тоже упор, да, новый подвес, тоже вот последние, которые версии Весты идут. Вот в этом месте поставил я эти новые подвесы, глушитель приподнялся, и теперь он не стучит вот в этом месте. А до этого регулярно стучал. Я планировал поставить вот сюда вот новый подвес, как бы. Ну, тут тоже неудобное место. Пока еще я не придумал, как это все будет выглядеть. Так, ну что, теперь давайте прокатимся, как изменилось по ходовым качествам. Так, вот мы сейчас едем по убитой дороге. Продемонстрирую вам, что глушитель вообще перестал стучать. Я утром, когда ехал сюда на эстакаду, на эту яму, вот, глушитель периодически постукивал. Вот, установил вот эти вот подвесы, все, глушитель перестал стучать по этим ухабам. Но есть тоже свои минусы. Появилась, короче, вибрация. Вибрация появилась немножко. Поэтому пока ставить еще дополнительные на заднюю банку я таких два подвеса не буду. Катаюсь пока так. Вот, возможно, вибрация уйдет. Еще что появилось? В районе где-то 3000, когда газ особенно сбрасываешь, как резонанс какой-то появился, что ли. Гофра стала как бы жужжать. Ну, думаю, многие это замечали, когда уже гофре приходит конец. При сбросе газа она начинает как бы звенеть, что ли. Противный такой звук появился. Ну, сейчас попробую его продемонстрировать. Сейчас вот до асфальта доедем.
Все, выехали на асфальт. 2000 оборотов. Вот сейчас отчетливо было слышно вот этот вот звук. Хотя со старыми подвесами, да, и такого не было. Вот, опять. Вот такая вот фигня. Так что, кто будет ставить вот эти вот новые подвесы, имейте в виду. Ну ладно, друзья, на этом видосик заканчиваем. Там вон стоят сотрудники. Все, всем пока, удачи, еще увидимся.